Всем привет, дорогие друзья! Вот один из видов ремонта. Ремонт чемодана, тоже для занятия по работе, перевозка больших грузов. И вот такое там было дно. Точнее, то, что с него осталось. Но оно, в принципе, уже изначально в таком состоянии практически находилось в чемодане, держалась только так на волоске. Ручка также крепится. В общем, здесь была такая глобальная, была проведена работа. Заменена полностью вся стенка со всем креплением. Вот здесь крепились эти там ножки, крепятся. Здесь уголком это все стягивается металлическим, потом все будет закрываться кожей, чтобы это ничего не поцарапалось, не повредить внутри подкладку. Все это аккуратненько здесь крепится сверху, также все на винты. Это я все еще подкрашу. И у дна чемодана также вот здесь вот закрыто все. Фото, в каком изначальном состоянии был чемодан, вы уже вначале видели. Поэтому, если вдруг у кого-то будут какие-то вопросы по ремонту, вдруг необходимость какая-то будет, можете обращаться. Могут у кого-то возникнуть вопросы, что, конечно, можно купить новое изделие, но дело в том, что покупая новое изделие, ты не купишь качественное изделие. Ты просто будет более-менее целым. Но там одна другая поездка. Если нагрузить его хорошо по работе, там килограммов 30-50, то там уже примерно будет то же самое, что было и с этим чемоданом. Поэтому, если нужно будет, пожалуйста, можете обращаться. Мастерская Александра.